Начинаем наш автопробег «Дружбы народов», Санкт-Петербург, Якутск, в рамках большого проекта «Планета дружбы народов». Да, все, давай. Спасибо, что приехал. Дорогие земляки из Санкт-Петербурга, от имени всех якутян, проживающих в Санкт-Петербурге и Ленобласти, мы поздравляем с наступающим летним праздником ЭСЭХ. Привет, Якутск! Великого Новгорода тебе привет большой! Якутия, привет! Игорьку удачи в нелегком пути. Поздравляю с столетием. Мир во всем мире. Хочется поздравить земляков, всех. Уруй айхал болохтун. Кәләнәһәр үрүң тунах үһәгенә. Друзья, сегодня у нас 4 ноября. Я вас приветствую в городе Якутск. Находимся мы сегодня в Доме дружбы народов. 2 дня уже идет праздник. Очень мне понравилось. Форум с привлечением большого количества молодежи. И я настолько был поражен, сколько молодых людей поддерживает братство и дружбу народов. Сколько здесь многонациональных ребят из разных и советских республик, и здесь по Якутии разные народности представляет. Очень здорово. Это видео я хочу посвятить как раз этому празднику, потому что я сейчас, можно сказать, свою жизнь уже посвятил дружбе народов. Закончился у меня автопробег дружбы народов 1 числа. Несколько дней назад я передал официально землю, собранную по дороге в Дом дружбы народов. И в честь этого вот сегодняшнее видео хочу поделиться, как прошло мероприятие, первая часть. И поздравить всех вас с праздником, потому что дружба, братство народов сегодня очень актуальный вопрос, и мы должны все понимать, что вражда нас к ничему не приведет. Только дружба, только братство, добрососедские отношения между народами – это то, что поможет миру быть светлее, и что не будет никогда больше войны. За дружбу народов, всех с праздником. Боремся со стеснением. Так. Всем здравствуйте. Народу у нас сегодня немного. В принципе, я не обольщался. Почему вот меня просили часто, давай встречи с подписчиками организуем. Ну, как-то я, может быть, что-то недооцениваю, скептически отношусь пока еще к своей популярности. Хотя в городе встречают часто, но я догадывался, что народу в будний день немного сможет прийти. Но за это вот... Ну да, сейчас ряд факторов. За это отдельно спасибо вам, кто все-таки пришел. Вы меня очень порадовали, потому что когда до вас был пустой зал, а время уже 7 часов, я тогда уже совсем напрягся. Да, зато мы сможем получше пообщаться, еще что-нибудь такое. Смогу рассказать, ну, что-то свое, да, что вот людям интересно всегда. Вот. Откуда я тут взялся вообще в Якутии, многие не знают. Сколько мне лет, например, тоже вопрос многих интересует, потому что я не выгляжу совсем на свои года. Я когда приехал в Якутию, на самом деле вот меня что вдохновило, я раньше был просто офисным планктоном, как можно назвать, работал риэлтором, там вот вся жизнь заключалась в том, чтобы работать, заработать там деньги на ипотеку, на какие-то нужды, на какие-то гулянки, отдых и так далее. То есть, ну, всегда считал, что это не жизнь, а что-то не то, чем я должен заниматься. Всегда тянуло в какие-то путешествия, но я не видел для себя другого варианта существования. Вот как-то шаблоны, такие рамки были в голове. Сначала я решил уволиться в Питере, просто все перечеркнуть, потому что понимал, что жизнь по-другому не изменишь. Хотя у меня была хорошая работа, я был на хорошем счету, я 6 лет отработал в крупной строительной компании. Там, то есть у меня и зарплата была там от 100 и выше, то есть, ну, по-разному, там, в зависимости от выполнения плана, но, в принципе, она была выше среднего, с вполне хорошей зарплатой, учитывая, что я работал на комфортном для себя месте, за, там, 5-6 лет я уже всех знал, руководителей знал, я знал, как эту работу выполнять, мне она была не сложна, ну, как, каждый день был тяжелым, потому что ты постоянно сделки вот эти с недвижимостью, и вот как белка в колесе крутится, и не понимал, как из этого колеса вырваться. В итоге решение у меня было только уволиться, и это все, что я мог придумать. А там уже вот по ситуации разобраться. Кстати, это отличный вариант для многих людей, кто не может жизнь поменять. Я теперь всем советую. Не можешь придумать плана никакого, просто что-нибудь перечеркни и план заново создавай тогда. Вот это на самом деле рабочий вариант. Потому что из-за того, что я уволился, здесь в Якутии узнали, что появился специалист свободный, которого можно сюда привлечь.
и готовы на все, поменять свою жизнь просто. И здесь тоже есть риэлторская компания, здесь люди покупают тоже недвижимость в Питере, в Москве. Меня позвали сюда заниматься тем же делом, только здесь для якутян. Я стал здесь работать, и когда я приехал в Якутию, вот я к чему подвожу, я просто был покорен. Это была зима, минус 40, там через пару недель настало. И просто меня это настолько удивило, это как другая планета, другой народ, другие люди, другая культура. И вот я решил, почему бы не снимать. Вот, да, взял камеру, начал с ней ходить, что-то снимать, первый ролик сделал, и он на удивление людям зашел. Ну, на самом деле, сыграло, опять же, со мной удачную шутку, то, что просто люди удивились, почему человек из Питера переехал к нам в Якутию. Посмотрим, все импровизация. Я даже канал-то, я не умею делать ничего на ютубе. Я монтирую видео самоучка, буду учиться. Я думаю, что если все пойдет, скоро научусь. Так что кто хочет со мной пройти этот путь в стране вечной мерзлоты, самая большая в мире разница температур. Все, не могу. Закосенели. В общем, до встречи, друзья. Будет интересно. Многие мне говорят, что мы смотрели, сколько же ты протянешь, через сколько месяцев ты отсюда убежишь. А меня вот это вдохновило интерес, да, к тому, что я что-то начал делать и начал дальше снимать, и все это вот так вот пошло, и вот превратилось в какую-то деятельность, да, как вот видеоблогера. Меня стали везде звать, и вот посчастливилось, меня вот позвали на экспедицию вот на остров Бенетта. Мы в 2020 году пошли, не дошли, но тем не менее это было просто нереальное приключение. Я раньше и не мечтал попасть куда-то вот в северные края такие. Я даже не знал, как я туда смогу попасть. Это же дорого, да, допустим, на корабле даже поплыть, там 120 тысяч, по-моему, стоит это, да, на этом пароме. А тут меня просто зовут выполнить работу оператора, блогера и так далее, автора фильма. То есть, по сути, подарок мне такой делают, и вот можно сходить в Арктику. И когда ты плывешь на катамаране, мимо тебя Сангар, это самая крайняя точка, где я до этого был в экспедиции. И потом дальше Жиганск, вот так вот мимо проходим, и раз другие поселки, мы приходим в Тикси, идем в море, приходим на остров арктический, это просто что-то с чем-то. Но это отдельная история про эту экспедицию. Здесь у нас сегодня вот, у меня в голове всегда вертелось, что я не переживаю. У меня на самом деле вот для блогера за 4 года развиться так, как я развился, это плохое развитие. Ну, в плане того, по количеству подписчиков, многие за год-два набирают уже за 100 000. У кого такой контент развлекательный, сейчас тяжело угодить, то есть надо угодить зрителю, чтобы вот то, что люди сейчас любят смотреть, да, это, во-первых, короткое, все, длинно, ничего, а я, допустим, чтобы выразить какую-то историю, не могу ее впихнуть в 5 минут, там, в 7 минут, мне нужно вот как-то расширить. И плюс, то есть такой специфический контент, у меня там машина сломалась, замерзла, сразу там сотни тысяч просмотров, а если что-то там, Ленские столбы, там, с квадрокоптера поснимал, полетал красиво, что-то сделал, там, 5000 просмотров, а сейчас вот этот проект, например, вообще практически не смотрят, потому что меня стали смотреть из-за Якутии. Но тем не менее, вот я к чему это говорю, что меня всегда хотелось какую-то идею нести, то есть своей деятельностью какую-то, у меня в голове вот здесь особенно закрепилась тема дружбы народов. Я сильный патриот, на самом деле, Советского Союза, именно в плане его братского вот единения, когда разные народы жили в одной семье, и они вообще друг друга никак не разделяли. То есть это был советский человек. Как-то я пропитался, что ли, этим духом. Потом я историю сейчас глубоко изучаю. Когда ты понимаешь, что в мире что-то происходит, чтобы в этом разбираться, надо изучать историю. Вот это меня привело к тому, что сейчас идут какие-то процессы, которые разделяют людей. И надо было какой-то противовес к единению народов, что мы не должны ссориться, мы должны как-то дружить, объединяться. Я был в Питере, продал квартиру, на эти ресурсы я купил машину, и на последние деньги, которые у меня были, где-то 1300 у меня оставалось, я вот решил, что почему бы не сделать проект уже сейчас. Как он будет, то есть не придумать заранее, а просто надо начинать, а дальше уже что-то из этого получится когда-нибудь. Может быть не сейчас, может быть через год, через 2, через 3. Главное работать в этом направлении. Вот сел, вот эту эмблему нарисовал на листике, потом попросил дизайнера мне это все оформить красиво. Получился такой вот значок, эмблема. Мне очень нравится, на самом деле, достаточно символично. И вот с этим смыслом я из Якутии поехал, то есть из Питера, из Санкт-Петербурга поехал в Якутск, чтобы нести какой-то флаг единения, да, потому что у нас и Россия многонациональная страна, помимо других стран, бывших там советских республик, это тоже мы большая братская семья. И вот по дороге я стал собирать землю в каждых регионах,
в такие вот маленькие контейнеры, начиная с Питера, и старался искать какие-то сакральные места для сбора этой земли. В Питере я собрал землю на даче своих родителей, с грядки прям, вот ту землю, которую мама с папой туда 20-летний труд вложили. Мы в свое время, в 90-е годы, нас эта дача выкормила, мы не голодали, потому что всегда были свое поесть. Но при этом пахали как эти, я себе спину сорвал именно там, когда мы грядки копали. У нас дача была одна сплошная грядка. Сейчас, слава богу, там уже вместо одной картофельной грядки сад у нас появился. Ну, то есть, и дальше то есть, старался искать такие смысловые места, какие-то там священные места, либо памятники, либо что-то, либо что для меня оказалось запоминающимся в этом месте. И вот получилась такая вот коллекция частички земли, которую вот я решил передать в Дом дружбы народов. И сегодня у нас официальная передача этой земли. Сейчас будет происходить. И в дальнейшем мы обсуждаем уже, это же возможно реализовать, да, вот посадить дерево дружбы народов, используя частички этой земли. Ну, то есть перемешать, наверное, можно все это. И вот символично такое дерево дружбы народов, потому что ну, это все символы. Информация — это сейчас самое главное, да, то, что формирует мировоззрение людей, понимание людей, жизни, отношение к жизни. Все эти моменты, они вот и должны, по идее, по маленькой крупице сформировать у людей понимание, что мы не должны воевать, мы должны дружить и уважать и любить каждый народ за то, что он есть, за то, что у него своя особая культура, свой язык. Мне очень нравится, что сейчас сохраняется все это, то есть идут процессы на то, чтобы язык сохранить. Вот сейчас, допустим, у меня мои друзья пишут приложение по изучению якутского языка, оно будет бесплатным абсолютно. Вот они свои деньги вкладывают, грант получили на это. Я помогу им тоже популяризировать, какой-то ролик снять, то есть об этом рассказать. И я вот пока ехал, тоже другие народы, мне очень нравилось, что у них какие-то этнокомплексы появляются. И это буквально последние года, 2-3 года, там вот 4 года существует. В Чувашии был, там целую территорию выделили, они строят дома в чувашском стиле, там у них язык, они говорят по-чувашски, и так приятно находиться. Вот меня вообще не смущает, когда при мне все на языке саха разговаривают. Мне это наоборот нравится, потому что я как в другой среде нахожусь, в другом мире каком-то. Мне абсолютно не смущает. Некоторые обижаются, вот что вы там при мне говорите, там, я не понимаю вас. В экспедиции были, там они между собой смеются, что-то обсуждают, и я так, ага, киваю. Но самое такое сложное было, когда что-то случилось, и они по-якутски начинают решать вопросы, а потом, что стоишь? А что делать-то? Я ничего не понимаю. Это реально было, и вот это вот Нюргун подтвердит. Вот Нюргун пришел, да. Наш капитан пришел, вот тоже вот. Кто не знает, можете вот его... Ну и учили, да, но не... Я запомнил ты мны. Надо практиковать, на это надо тратить энергию, силы. Чтобы выучить язык, это нужно туда направить прям большое количество своего внимания и энергии. А сейчас у меня вот вся энергия в фильм, например, после экспедиции. Я даже сказал друзьям, не трогайте меня, не беспокойте, не отвлекайте, пожалуйста. Меня вот любой вот куда-то туда в сторону сильно отвлекает этот процесс. Я должен прям туда вот углубиться, чтобы что-то сделать. Денег уже было маловато. Спасибо, кстати, вот я впервые никогда не делал ни за деньги, ничего. Вот я просто не могу почему-то. Вот если меня попросят, на тебе денег, сними то-то. У меня в ступор встану и просто и не хочу. Зато я сам могу сделать рекламу. Вот бороду побрил. Вот барбершоп, пожалуйста. Меня никто не попросил, я сделал. То есть вот так вот. И вот понимал, что чтобы этот проект реализовать, я его назвал народным проектом, то есть нужно, чтобы мне помощь оказали люди и вообще увидеть, насколько у людей есть интерес и как возможна поддержка. Ну, в принципе, мне только на резину нужно было 40 тысяч, чтобы купить колеса новые, на старых ехать я не готов был, и тем более я их в Крыму оставил на зимней резине. Остался. И вот в итоге я выпустил видео, попросил людей помочь, и в принципе люди откликнулись, мне было очень приятно, кто что смог. Кто-то из Якутии вообще там 5000 не сбросил, человек, который вообще не знаю, просто написал привет и все, держи. Кто-то вообще первые 10 тысяч мне прислали, но это оказалась моя подруга. Я новую карточку сделал, и у меня первые недели не отображалось, кто мне присылает. И так мне было немножко неудобно перед людьми. Понятно, ты помогаешь, это не для того, чтобы сказать, вот я помог, но все равно человеку будет приятно, когда другой человек, которому ты помог, увидел твою помощь и оценил, даже просто про себя. А тут я понимаю, что я очень много людей, потому что все-таки это были и мои друзья, помогали, я даже не понял, кто. Вот как-то, Сбербанк меня подвел, я к ним пришел, что это за ситуация? Мы не знаем, непонятно, может быть, там с других счетов. Но помощь я, поддержку получил, мне этого было достаточно, чтобы двинуть в путь.
Результаты работы — это еще и видеоконтент. Делать мини-сюжеты, выпускать, и чтобы людям показывать других людей, да, другие народы. То есть я вот не зря написал «Мир уникальных людей». Я искренне верю, потому что я очень многих людей встречал, что очень много, почти все люди уникальны по-своему. Некоторые просто даже сами этого не знают, они для себя даже не раскрылись. Некоторые для себя раскрылись, но в мир не раскрылись. И вот иногда очень полезно людей раскрыть, показать, какие они вот есть на самом деле, да, представители тех или иных народов. И даже через это можно привить любовь к другим народам, просто через конкретных представителей тех или иных людей. Потому что через это же и обратная ситуация, да, показывают, там, вот там два бандита там такой-то национальности, вот они ограбили там что-то там кого-то, ну, в сводке. Это же тоже не просто так все, вот эта национальность подчеркивается. Это такие процессы негативные. А если в позитивном ключе также, вот, как я это видел для себя, да, вот приехал в деревеньку, да, башкирскую, поснимал башкирский там или татарскую. Я еще не все видео выпустил, как раз закончил я на татарской деревне. Ну, не успеваешь просто, очень много снимаешь, и по пути просто я физически не успел монтировать. Сейчас я делаю фильм, и тоже мне никак не успеть все сделать. Ну, потихоньку делаю. И вот когда ты именно показываешь культуру людей, показываешь, насколько она уникальна и интересная, когда ты показываешь самих людей, и вот самое для меня ценное, когда вот я включаю камеру, многие же смущаются, когда, да, там на камеру. А что говорит, даже я смущаюсь. Одно дело, когда я сам себя снимаю, это мой процесс, я его контролирую, я отмонтирую. Часто иногда смотришь, я же зависаю. Думаю, как ты так вообще? То есть я заикаюсь, свою речь я долго отрабатывал на работе. Иногда я слова вообще другие произношу, они вообще не к месту. Я не понимаю, откуда мой мозг вот это слово туда дал. И на монтаже я все это отработаю. А когда сейчас на меня вот придет журналист, камеру направит, ну уже немножко не так, конечно, как раньше, но все равно я тоже смущаюсь. А понятно людей, которые впервые ты камеру направил на человека, и как ты в таком состоянии человека вытянешь из него какую-то информацию искреннюю. То есть я за искренность, у меня все сюжеты практически сняты от первого кадра. Я практически никогда не делал постановку, если только это не требуется. Ну, там уже конкретно по-другому никак. И вот для меня вот драгоценные кадры, когда ты общаешься с человеком, вот ты включил камеру, он к ней привык и уже на нее не смотрит, и от души говорит такие искренние вещи, что ты просто вот сидишь и так вот, я это снимаю. Это же просто здорово. Это когда человек... Иногда вещи настолько вот в деревнях особенно, люди простые живут, но в них такая глубина на самом деле. И ты когда вот, ну, они говорят простые вещи, но в нашем сегодняшнем вот мире настолько у людей замылено сознание, вот огромное количество информации, которая вот так вот мимо нас пролетает, что такие глубинные вещи, которые достаточно простые, люди просто не осознают. И когда вот это ты просто человеку вот так вот показываешь, вот оно же все тут на виду. И вот, ну, мне кажется, даже вот человек, услышав это там в моем видео, посмотреть, в нем внутри что-то перевернется, это уже результат какой-то, да. А если это продолжать делать вот это вот все в одну точку, я решил, что я себе буду посвящать именно этому проекту, что бы там ни было сейчас. Я именно для этого уволился, чтобы мне больше не зависеть ни от чего. Ну, кроме сейчас от денег я завишу, да, к сожалению, в нашем мире я сейчас ищу, как мне финансировать свою деятельность, потому что я рекламу не делаю, я ничего там, типа, денег мне не надо. А как тогда существовать-то, как это все продвигать? Тоже у меня внутри борются две таких составляющих, то есть не думаю вообще о деньгах, вот думаю о каком-то вот результате, да, то, что, чтобы что-то для души творить, это действительно искренне так. А когда я стал вот этот проект вести, я уехал из Якутии, меня сразу перестали смотреть. Упали просмотры там в 10 раз. Если до этого минимум 5000 просмотров было с одного видео, это плохо, ну, как бы именно по результату, да, а там 20, 30, 50 тысяч просмотров уже, как бы, это еще 2 года назад уже у меня такие просмотры были. Но как только я из Якутии уезжаю, люди все, он уехал из Якутии, неинтересно. И даже кто подписан, у меня ролик вылез, там, Кавказ, Крым, ну, неинтересно. Я это понимаю прекрасно, я с этим пониманием начал этим заниматься. Обидно иногда, конечно же, хочется, ну, как-то, но тем не менее я это нормально в себе переживал. Потому что если вот я занимаюсь блогером, для блогеров важно количество просмотров, как ни крути. Это результат его работы. Сколько твою работу человек оценило. А когда ты там стараешься, делаешь, там 2 недели монтируешь видео, а потом его 500 человек посмотрели, ну вообще не заинтересовались. Но еще есть одна проблема, что я не умею преподнести. Любой успешный блогер, он умеет делать красивые картинки и умеет делать красивые названия. И зачастую это элемент какого-то обмана, ну, в какой-то степени. То есть... Ну, а зачастую нет. Это, в принципе, если требует система, то нужно ее требования выполнять, если хочешь в этой системе развиваться. Но у меня просто нет физически человека, который бы занимался вот для меня вот этим созданием этих картинок красивых. Я не умею, я вот сам учусь, что-то Photoshop там налепил, нормально. И понятно, что я человека не заинтересовал, это моя проблема, моя вина, то, что я не набираю столько количества просмотров, я это осознаю. Цель – это результат. Добиться, чтобы этот проект
стал международным. Год потребуется, 2 потребуется, 3, 5. Ну, я для себя решил, что я сейчас готов, ну, посвятить этому свою жизнь, возможно, и так. То есть это вот сейчас я для себя понял, что, ну, это мой путь. Вот как говорят, человек нашел свое предназначение. Я чувствую, что это так. Мы же только здесь это можем понять. Нашел ты свое предназначение или не нашел? Вот, ну, похоже, я нашел. Вроде как меня вот душа моя не обманывает. Поэтому, а если ты нашел свой путь, ты в любом случае в нем добьешься успеха. Как бы тяжело этот путь ни начинался, как бы он тернисто не шел. То есть, ну, я не унываю. Пускай там будет мало просмотров, но тем не менее, я все равно буду продолжать эти видео выпускать. Хоть 500 человек, есть люди, вот как вы, например, кто пришел, да, с удовольствием послушать, посмотреть. О, друзья мои пришли еще. Будем работать. Ничего страшного, ничего не должно меня остановить. Но сейчас, в дальнейшем, у меня планы, этот проект, я пока по России, но я хочу его расширить на Среднюю Азию. У меня почему-то вот мечта туда. Вот прям тянет. И не один год меня туда тянет. То есть это Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан, ну и дальше. Да? То есть это как раз такая вот уникальная культура, с которой я еще не соприкасался. Если честно, ну, привыкает человек ко всему. Если я первый год в Якутии с открытым ртом ходил, сейчас я уже привык. Я как дома. Я сюда возвращался как домой. Я себя сейчас чувствую как дома. Я себе сейчас, ну, монтирую фильмы, мне комфортно очень здесь находиться. Я вот выхожу в окно, смотрю, передо мной садик, гаражи. Ну, такой, как себе вид. Мне девчонка, там, подруга скидывает ее в сочинский вид, там, море, там, горы. Я говорю, а у меня вот такой, и меня он вдохновляет. Я выйду, вдохну этот ледяной воздух, сейчас уже зима пришла, и мне вот тепло на душе. Вот мне комфортно. Но, тем не менее, вот сейчас у меня тяга к неизвестному. Это всегда у человека есть, к чему-то новому. Ну, вот тянет туда, не могу ничего сделать. И вот сейчас, конечно же, международная мировая обстановка, она может помешать, но в идеале, если все получилось бы, я бы хотел следующую экспедицию там уже весной организовать, вот, выехать также из Якутии, с флагом Якутии вперед, с дружбой народов по тем регионам России, которые получится, Монголия, и дальше уже в Среднюю Азию. И не ограничить себя. Сейчас я ехал, торопился в экспедицию следующую, получается, я с корабля на бал сразу, мне так получилось, ну, вообще лето суперское. Но я торопился относительно, 2 месяца, и ты везде очень мало находишься, тебе не погрузиться. А я хочу, чтобы меня время не ограничило, год, 2, 3, вот так я готов. Мне нужен какой-то транспорт, в котором я могу жить. Ну, либо эта машина, которая сейчас, либо какой-то микроавтобус. Мне комфортно, я себя очень хорошо чувствую. Представьте это чувство, когда ты едешь просто по дороге, и ты вот не знаешь, где ты будешь сегодня ночевать. И ты можешь так, а вот тут я сегодня и заночую. И настолько там понравится, я тут на 2 дня останусь. Я вот заехал, помню, на сопку, и мне там так здорово было, прям вот соп, и перед тобой весь Крым, море там видно. И дорога есть, вот это тоже такое как бы здорово, что... А представьте, так вообще жить. Приехал в деревню, а там такие классные люди, и тебя так... Ну, я знаю, что, допустим, в Средней Азии, они, ну, вообще восточные люди, они гостеприимные. Я уверен, что меня хорошо встретят. Хотя многие говорят, что это опасно. Сейчас такие антироссийские настроения. Действительно, ну, может быть, как-то опасно. Но я об этом не думаю. Вот если, мне кажется, думаешь о хорошем, то оно хорошее все и перетянется. Поэтому... И вот приехал в эту деревню, там поселился на месяц, например, вот, и прям вот снял ее так, как вот вообще снял, суперски. Потом поехал дальше, еще где-нибудь остановился на... И так, куда глаза глядят, это же прям мечта. Вот я могу себе ее позволить, потому что у меня сейчас, ну, нет обязательств там семейных никаких. Это мое упущение, к сожалению, но получается, я должен этим воспользоваться для того, чтобы какое-то, ну, дело сделать большое. Поэтому вот, ну, это что касаемо планов, да, на будущее. Мне просто надо... Ну, найти, как это все финансово проспонсировать, и все. Ну, придется искать спонсоров, как ни крути. Ну, это я займусь попозже. Всему свое время.